Пойдем, садись. Покажем нашу новую машинку. Оп. Что-то там болтается. Ты вот сюда садись. Так, сначала посмотрим батарейки. Во! Здесь мы, знаете, что нашли? Батарейки. Такие же, да? Ой. Пема? Ну-ка, давай новые попробуем. 3 штуки. Давай, молодец, правильно, 3 штуки. Раз, 2, 3. Да, я так и знал, что она. О! Ожила! Будем дальше чинить? Да. Давай, эти батарейки выкидывать. Нет, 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 нет. Их в мусорку надо. Давай, пока сюда положим. Потом выкинем, ладно? Так. Да, отключим дальше следующее. Вот это вот. Ой. О, смотри, там что только нету у вас. Да. Папа. Так, это первое. Смотри. У нас сломана вот эта штучка. Будем клеить? Да. Да. Тогда несем клей. Клей. Да? Да. Я принесу. Смотри, чтобы заклеить, нужно маленькую капельку капнуть. Вот сюда вот. Закрываем. Закрываем клей, чтобы не высох. И вот так вот приклеиваем сильно-сильно. Приклеили эту штучку. Теперь ждем, когда она высохнет. Вот мы собрали эту машинку. И она работает.